пятка. Вынос, вынос. Лево, лево, лево. Пятка, пятка, лево. О, молодец. На пятку. Молодец. Дякую. Расслабилась. ой. ой. Пані Оксано, в перший раз, як ми подолали якийсь тяжкий бар'єр, почали довіряти. Ой, ой! Вийшла, щоб впала. Коліно, коліно. Добре. Пантьйом, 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 пантьйом. Так, коли буває, що в паніка, а потім радісні і сльози, радість на очах, на обличчі. І людина все-таки Таке враження, що добиглася якогось результату, завоювала якусь медаль, але свою медаль. Медаль боротьби боротьби самим собою. Ва, молодець. Як ви почуваєтеся? Не чую. Добре все. оно как-то, знаете, как-то даже не волонтерство. Раньше это просто была работа. А это было для одной дочь прокормить и выжить все равно как-то нужно было. И поэтому вот эта машина у меня стала, так сказать, второй, второй мой хлеб. Чтобы в школе все равно как-то и ставки маленькие, и на полставки работала. И мы стали вот ездить на дальние поселки, вот эти выездная торговля. Вы знаете, торговля, вот все, у них там магазины позакрывались, бабульки, дедульки, для них это было как свет в окошке. И когда началась война, мы просто продолжили. Мы не бросили эту работу, а просто продолжили. Но по это, помимо этого вот, у людей не было света. Стали же лекарства, вот, просят же тоже. Привезешь – привезу. По, телефон, телефоны подзарядишь – света нет. Заряжу. И батарейки возила, и домой привозила, во все резетки втыкивали зарядные устройства, чтобы людям как можно больше помочь, все, чем, чем можно было. Ну и вот в один прекрасный момент, как… Говорит, ну, проехала же бензовоз, проехала легковая машина. Ну почему вы именно наехали на эту мину? Мы ехали втроем. За рулем была не я. И я брала с собой всегда вот последнее время Сашу взять. И Лена. Лена со мной одного года. Мы с ней и одногодки, и дружили очень, очень долгое время. Единственное, что мы с Леной просто местами должны были сидеть по-другому. Все время Лена сидела посередине, а я сидела вот именно на том месте, где я сидела в последний раз Лена. И доехали до переезда, дальше я уже пришла на себя на пятые сутки. Слышу, у меня я говорю, где я и что со мной? Они мне подорвали, подорвались на мине. Я говорю, Лена где? Лена уже похоронили во вторник. Я говорю, Саша где? Саша в травматологии на третьем этаже. Получилось, эту ногу оторвала сразу, а эту раздробила. И контузия, и барабанная перепонка лопнула, и тут и рука, и позвоночник. Эта нога вывернута была. Вывернута она раздробилась по маленьким косточкам. Позвали всю больницу. Все, кто был, какой медперсонал был, оказывали все помощи. В полевых этих полевых условиях оказать такую профессиональную помощь. Но реанимация, конечно, с адом можно было сравнить. Я еле дождалась вечера, чтобы вкололи успокоительное. Потому что такие боли, такие вот эти все переживания, уже хотелось вкалить снотворное, хочется заснуть и проснуться, чтобы было все же хорошо. С первого дня, уже когда стали посещать меня все, и вот заходят, знаете, так, первая фраза, открывается дверь. Ты сильная, ты справишься. И уже, я говорю, эти слова уже стала ненавидеть. Я говорю, ну в чем моя сила и что я могу сделать? И вот попадаю в Харьков. Что я буду ходить, я, конечно, тогда вообще уверенности не было. Ты институт протезирования много дал. Три раза в день, 15-20 минут, много не ходили. Но три раза в день процедура одеваем протезы, и пошли по брусьям, с ходунками, ходунки на колесиках, с костылями. Уже вот как-то стало выхаживаться. Не знаю, может быть, характер, сила воли или как сказать. Ну, кому поплакаться? Маме, которая и так сердце разрывается, пока видит все это. Дочери. Была со мной полгода, хватит. У нее уже своя жизнь когда я привыкла все делать сама, а теперь сесть кому-то на шею и тяни меня, тоже как-то вот этого, тут не было этого. Сама себя вот этим напорством, или как сказать, вот поднимала с каждым днем. В Харькове уже лежа вязала. Уже лежа, вязала уже, как-то начинала себе искать уже какую-то работу. Я стараюсь занять свои мозги всем тем, чтобы не думать о плохом. Институт протезирования начальные азы дал. И дал очень хорошие азы. Я от них уезжала, уверенности в себе было очень много. Дома уверенности, дала уверенности еще больше. Дом, приезжаю, туалет не приспособлен, двери узкие, коляска не проходит. Все, говорю, одіваємо протези. Хочеш, не хочеш, но в туалет йдеш протезах. Вдома стала адаптуватися третій етаж. Ліфта нет. Ми познайомилися з Оксаною Заочно, коли вона знаходилася на лікуванні у Харкові. Запропонували й можливості нашого проекту по навчанню, але з огляду на її травму та те, що в першу чергу потрібно було десь жити, найбільше підходили державні центри з перекваліфікації для людей з інвалідністю. Собіралісяк са неворопайми в Вінницю. А на починаємо далі працювати, Давай міняти професію, давай щось адаптуватися этой житні. Я вообще учитель по образованию, закончила Луганский педагогический университет. У нас в поселке районный центр детского и юношеского творчества. Я там работала 14 лет. Профессию начала выбирать компьютер, вроде как не мое. В швея, то там, то обувщики, то это тоже вроде бы как не мое. Или давайте флориста возьмем. И вроде как близко к моему детскому центру. Звонит Уля Батагова. Здравствуйте, у нас есть возможность вас отправить в Австрию. Это клиника ортопедическая, на базе которой австрийцы сделали школу ходьбы для солдат-ампутантов. Это натовская программа. Группа была уже скомплектована. Я связалась с организаторами этой акции и спрашивала, потому что туда берут только атошников, а вот прецедента, чтобы брали волонтера, у нас не было Оксанка же волонтер. А когда они услышали ее историю, они прониклись и сказали, что да, конечно, мы ее возьмем. И вот Австрия, она со мной ходила сзади, молодцы. Вот эта школа хоть бы очень много дала в Австрии. И вот мне спасибо волонтерам австрийским. Недавно в Фейсбуке Рома мне, Роман Ганапольский пишет, Оксана, я показал, отправил твои фотографии в Немеччину, там, где, где тем людям, которые давали тебе деньги на протезы. Они восхищаются твоими успехами, так держать. Я говорю, Боже мой, спасибо, я говорю, столько людей, которые, для которых я, во-первых, никто, а во-вторых, говорю, помощь такая была. Меня спрашивают, знаешь, ты чувствуешь, что у тебя нет ног? Не чувствую. Колики, вот такие вот ощущения, когда вот садишься, пересидел ногу, вот эти колики ногу потом выбрасываешь, и оно там 5-10 минут легче, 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 легче и проходит. А у меня вот эти вот колики постоянные, 24 часа в сутки. Постоянно пекут э, пальцы, в этот, стопа, вот эта пятка, которая нет, вот эта вот печет. Была со Львова психолог, она мне говорит, у нас прекрасный город, у нас прекрасный центр реабилитационный мы выиграли грант, давай мы тебя на туризм отправим. И будем делать туризм для инвалидов. Во Львове, в межрегиональном центре, а были, есть курсы по организации туризма. И я попадаю туда после Австрии. Опоздала на пять недель. Туда ні вже учились, група була набрана. Ну в коллектив влілась быстро і как-то так навіть уверенно, І тим більше приїхала, що мені це нужно, и я хочу учитися, і да дійсно далі би хотіла би продовжити з цим життя. Ми нас вона просто заворожує і цей оптимізм, який передається іншим людям, і він насправді заряджає. вона сама активна дуже вона дуже любить організовувати все. Тобто, це те, це її стихія. Їй просто треба трошки допомогти в цьому. There the is some water, water in the fridge. We are going to have dinner. Right. Ми будемо обідати. Інваліди – це люди, які не можуть дуже багато заробити для себе. На нашу пенсию, на мою пенсию 1153 гривны далеко не уедешь. Поэтому, чтобы где-то что-то приобрести, куда-то съездить, нужно все равно чья-то поддержка. На первой же мной, да? так, заводим. Все, заводим. Когда вот здесь люди учатся ручному управлению, и первый раз они садятся для, за руль, для них намного проще. Я 10 лет за рулем села. І от ногами газ, тормоз, цеплення. Все одно у мене в голові, ноги піднімаються. І газ, і сцеплення, і тормоз. Все ручне є. Бо як без них тут їхати? Ще жінки, то треба перемикати. Грудьми тримають, а мужики нема грудей. І чим будуть на повороті тримати? Притримують руль собі. Як повертають. Вся семья находится в зоне ЛНР, по ту сторону, так скажем, моей теперешней жизни. Там и мама, там и дочь с семьей, со своей зятем и сыном. Там и бабушка у меня еще жива, бабушке 92 года. Все они живут в одном поселке, у каждого своя квартира, там у меня осталась квартира. Жалко, конечно, там у меня очень хорошая квартира. И квартира уже приспособлена к такой жизни, вот как уже хотелось, уже, знаете, как оседлой, так сказать, что уже все. И газ провели, и ремонт сделали, и скважину на дом и пятиэтажный провели. Ну все, и свет, и вода, и газ, ну, уже живи, радуйся. Я никогда не думала, что я откуда-то, когда-то уеду, и оставлю их всех. Я там была всем нужна, все помогала, всех дергала. И мне казалось, что без меня они даже не смогут ничего сделать. Абуза уже там быть не хотелось. Лучше уже переехать сюда и тут уже адаптироваться. И мне кажется, им даже не знаю, что у меня все хорошо, и даже проще. Легче морально. А что, я как раз у тебя буду в созваниваемся Нет, каждый папа, день. Папа, Слышу папа. я и голос, они мой голос, а и уже, мы и мы уже так сходить? подбадриваешь папа, друг друга. Так, так и не созвонилась, так долго будет. Или Саша пораньше Лучше, заберешь. Мамы, скажи, скажи, Оксана, привет. Оксана, привет. привет Ой, привет. внук, Ставься, я, конечно, очень скучаю. У него не я бабушка, а моя мама бабушка. А я для него просто Оксана. И он не может понять, к чему а, притулить. Ну, по заберешь, может быть, мы вот так с утра. очень за ней скучаем. К нам она приезжает редко, потому что проходит реабилитацию. Еще и приехала, потому что у мамы скоро день рождения, хотелось и сделать ну, подарок, ей это очень приятно. Добиралась я сюда, конечно, очень тяжело. Добиралась я полтора суток. Ну, слава Богу, все уже дорога и, и снег, и дождь, и солнце, и все. В центре сейчас очень хорошо, комфортно, мне все нравится. Но когда подойдет день окончания моей учебы, то дальше дорога во все стороны. Куда неизвестно. Львов как-то уже стал ближе. А хотелось бы, конечно, уже здесь. Здесь как-то вот на нас, вот таких, смотрят, ну, проще. Подъезжаешь к остановке автобуса, если есть люди, которые, э, там, вот мужчины или кто-то, так с удовольствием все идут помогать. Даже не отворачиваются. Чувствуешь себя, что мы не одиноким и не то, что отброшенным. чувства жалости ни от кого не видела. Как-то это вот как-то вдохновляло. Львов для туризма это такая стихия, что там все есть. Да, доступность действительно прекрасная. Филармония – это идеальный центр, где для людей с инвалидностью вообще прекрасно. Ступенек нет. Въезжаем, смотрим, и не нужно просить чьей-то помощи, чтобы нам помогли, подняли, что-то сделали. Человек, который э, имеет руки, ноги, и все у него нормально, он просто идет и не задумывается над тем, что есть ли там доступность для нас хочу понемногу делать первые шаги. Хотим создать страничку, связанную именно с туризмом, и туда отправлять видео, фотографии людям с ограниченными возможностями, которые дальше, может быть, своего, своей квартиры интернета больше ничего не видят. Пусть узнают, пусть смотрят, будем с ними общаться. Ой, привет! Привет. Как Что ты, Як? Да ничего. Патруль. Да. Добрый день. Нет. Вот. Жалко. Да, ну как-то очень редко такие моменты находят. Находят, конечно, да. Вот иногда ночью там знаешь думаю ну что и кому и как ну, потом утро приходит перебарываешь себя и, ну, и опять мир улыбается и все хорошо потом правда говорю боженька прости за все что какие-то мысли потому что так подумаешь а потом думаю ну, скажи спасибо что так у людей хуже а у тебя ну ну ног нет но ну, дело и пошло ведь все равно ты сама себе Даешь раду? Ты можешь. Доказывай, что ты можешь.